Америка, Аргентина, значит, Россия, где мне, Узбекистан, допустил, Узбекистан. Такая, да, да, и ну, там Да, там да, с да я знаю, удивлению, там тоже проявляют интерес, и вот а, а, то, о чем я говорил, у каждого свои приоритеты. Mm -hmm. Вот в Узбекистане, например, при, приоритет сохранение почвы. Они уже до той степени, у них избыток влаги, вот это полив затоплением и так далее приводит к тому, что почва она просто теряет органическое вещество, деградация. Это, вот для них вот это приоритет, например. И даже там они имеют большой интерес к этой технологии в Штатах, где вы были, в каких этого Ну, мы много, я много бывал в Штатах неоднократно, и в разных Штатах. Ну, а, и вам. Ну, мне вот в Двейна Бекона интересно было побывать на ферме научно-исследовательской, Пола Яса тоже. Это ученый и практика одновременно, да? Рика Бибера, Райан Спир – это президент ассоциации «Nautilus no on the Plains». Это все люди, которые на практике внедряют эту технологию. Самое вот, главное, вот, что их всех объединяет, максимально приблизить производство психологических культур к природе. Так, как делается в природе. Они очень бережно относятся к почве. Вот это у них, у меня такое ощущение, что это для них приоритет. Это то, чему стоит поучиться. Если раньше мы учились у них может быть экономике, может быть каким-то технологическим приемом, сейчас вот э, то, э, они живут, мне кажется, вот это их философия. Понимаете? Вот именно все делать так, как мать природа делает. Вот э, аргентинский опыт. Э, первый раз я там где-то побывал вот, лет пять назад. И... У нас тоже противоречивое ну, вот, мнение по аргентинскому опыту надо, нам не надо, все-таки там много осадков. Вот последний скрытый стол тоже было об этом практически. Аргентина очень страна, которая. Чему нам стоит поучиться? При том, что мы говорим, что там много осадков. Во-первых, страна, она очень на разных параллелях находится. И там тоже есть. Мы часто наши... Аграрии ездят туда, где много осадка. Но там есть тоже провинции, где мало осадка, где почвы не такие хорошие. И там есть очень много чему получиться. Я сам, для меня много полезного я узнал, именно побывав у фермера Густава Тисона, который работает там, где влага очень неравномерна и в недостаточном количестве. Потом, чему можно поучиться у аргентинских фермеров? Это тому, как они быстро учатся. Мы знаем, что Аргентина была в аутсайдерах, теперь она в лидерах, в мировых лидерах, в производителей сельхозпродукции. Если мы хотим быть в лидерах, нам нужно учиться у лидеров. Мы всегда часто говорим, что у нас самые лучшие черноземы, чуть ли не эталон. Когда приезжаешь в Аргентину, удивляешься, оказывается, у них самые лучшие, по их мнению, черноземы. Но в чем наше различие? То, что лидер бесспорный бережет свои черноземы, А мы их ну, хоть, только не, не, разве что не сказать, насилуем. 90, больше 90% там почва не обрабатывается. А у нас это правило хорошего тона, землю не обманешь и так далее, ее как можно глубже обработать. Затем. О том, как они... Вот я лет пять назад первый раз побывал, и когда задавали вопрос моим по покровным культурам, они, как правило, был такой ответ, нет, мы не занимаемся покровной культурой, причина простая. Очень дорогая арендная плата, а покровная культура это долгоиграющий процесс, это думает про завтра. А договора аренды заключаются не больше, чем на год. Почему? Потому что аренда, тот, кто отдает землю в аренду, он всегда хочет иметь максимально. И для того, чтобы была конкуренция и так далее. Это не факт, что они через это разрушаются, но это держит всех в тонусе. Более того, у них нет такой системы, как у нас сложной. Вы понимаете, у нас регистрация договоров – это тоже бизнес. Это просто бизнес, и это тема для коррупции. Мы говорим о коррупции, не надо создавать ее, не надо упростить и тогда это будет просто. В Валентине это просто. И тем не менее, это вы самая высокая арендная плата. Так вот, они говорят, заниматься покровной культурой можно только тогда, когда ты уверен, что ты будешь пять лет хотя бы работать на этой земле. И вот я приезжаю спустя два года. Что вижу? Опыты в институте Инта уже по покровной культуре идут полным ходом. Я у того же Густава Тисна приезжаю, у него уже покровная культура выращивается. То есть они очень быстро схватывают вот эти тенденции. Они увидели, что покровные культуры могут даже в краткосрочной перспективе давать результат, сохранять почву от э, потери влаги и так далее. Вот это то, чему можно учиться тоже у аргентинцев. Затем, они работают в условиях, когда очень высокая арендная плата, когда очень высокая налоговая нагрузка, при том, что получается цены не самые лучшие, они получают в конечном итоге. И они, нам можно получиться тому, как они делают низкие производственные затраты. А мы, если мы хотим быть в числе ведущих экспортеров, мы еще слабо думаем. Мы все время думаем, как наша наука рассуждает, давайте мы еще что-нибудь сделаем и посмотрим, что из этого получится. Да? А нам, наверное, надо идти все-таки путем фукока. Да? Давайте мы что-то не сделаем и посмотрим, что получится. Вот Аргентина делает так. Я считаю, что то, чему надо поучиться, это тому, как быстро они схватывают все самое лучшее. И то, чему надо поучиться в Аргентине, это отношение науки к вот этот институт Инта это образец сотрудничества науки и практиков. Да, аргентинские практики достигли многого. но они достигли это в поддержке нау... а наука у нас, например, она видит что-то новое, она сразу ищет недостатки. Там же сразу ищут плюсы и развивают их. И почему-то у нас наука часто, в большинстве случаев, остается в оппозиции ко всему новому, в частности к технологии нового тела. Она не хочет видеть, как идет мир, в каком направлении. И почему-то все мы говорим, что мы любим почву, мы любим нашу землю. Но когда касается получения прибыли в аграрном бизнесе, мы все забываем о почве. Ну, назовите мне хоть одну технологию, которая бы относилась к почве более бережней, чем технология нового тела. Поэтому... Вот это то, что для меня в Аргентине и в Америке, для меня пример для подражания.